Ты давай-ка, друг мой, пожалуйста, звук музыки выключи, а сыграй мне лучше что-нибудь. Ты же музыкант? Ну да. По-русски говоришь? Ну, говорю. Ну, просто ну, это же написано, что ты из США. Да нет, я из Узбекистана, но живу в России. Ты из Узбекистана. Я смотрю, у тебя узбекский народный инструмент на стене висит какой-то. А как да, да, называется? Я из Узбекистана. Из... Да. А где в России живешь? Ленинградская область. Ленинградская? Да. А не мог бы ты мне какую-нибудь узбекскую народную песню сыграть? Да вот. С удовольствием послушаю. Сейчас играем. Н не с магнитофона, а вживую пожелательно конечно. Хорошо. Ну, сейчас, сейчас. Да, да, я подожду. А на каких инструментах вы играете? Это барабан. Это, это я вижу. А вот как называется... Ну это барабан просто. Это я понимаю. А вот те инструменты как называются? На стене, которые а, висит. А вот эти маленькие, это, это, вот это, это наши инструмент барабан маленький, ну народный. А вот это называется домбра. Домбра. Да, домбра. А это скрипка. Ну скрипку я тоже узнал. Да, это скрипка. Ну, давайте, я подожду, послушаю. А вы человек верующий? Вы человек верующий? Ну, нет. Ну что-то вы, Лара, не хотите мне ничего играть. Да что я музыка найду. Да, да, да

хат сасии афосб кӯхна тарих шодасида бита маржон узбгим Кухна тарих шада сида, битта марджон узбегим. Ну, спасибо. <laughs> спасибо, спасибо. Ну, что ж, спеваю, як в мире. <laughs> Это, конечно, было сильно, что ваши комментарии, и мне так было, честно, друзья, ну, э, людина спевает, как в мире. Ну хіба ж так можна такі коментарі писати? Та не барабан, а сусіди в стіну стучать. Зліви, зліви, друзі. Краще б оцю злость на підтримку армії спрямували. Чесно, мені ж незручно було. Ой, злий, зли, злі, злі. Вони барабани, то сусіди в стіну стучать.